и просто отлезла и слева то же самое просто а она разноцветные там... да, да она короче то есть левый бежевый правый он как бы коричневый но уже местами тоже стал бежевым вот его даже вот, там ничем не обрабатывали просто базой задули и все как бы оно почему-то ну вот, ну как почему понятно по каким причинам оно все облезло в общем вот так вот продают машины слава богу э, по низу на... рынка кстати мы не сказали это был тринадцатый год 2.2 дизель мотор да. А, салон там еще что-то, там салон сшитый. Салон зашитый да. перешитый, уже местами полопавшийся. Цена да. за данный автомобиль была заявлена 14,5 тысяч долларов. Да, да, да. Ну, мы На даже сайте. Не, не делали компьютерную диагностику, потому да. что не было смысла уже никакого. Абсолютно, На приборной да. панели же не обратил внимания, увидел гирлянду. Да, ошибки вот. горели. Ну, есть, мы не читали, потому что смысла не было. Заказчик сказал, что собираем вещи. Вот, но, слава Богу, что человек обратился к нам. Он, с